Всем моим друзьям и так далее, здравствуйте. Сегодня мы будем проходить Эмили, вторую главу «Метель». Так что смотрите, набирайте 5 лайков, мы проходим третью главу Юджин. Но за Юджин, я вам отвечаю, будет очень уж жарко. Чистый лист бумаги. Ладно, так. Нету дверной ручки. О, полна. Ломик. Вот это имба спавн. Ну. Давай, не тяни. Мне еще ручка дверная нужна. Так, дверная ручка. Не говорите то, что она в том шкафчике. Да ну вас нафиг. Да ты что, охуел, дверь? Так. Ага. Ну и просто как... Фух, я уж подумала, я в капкан поеду. Шкафчик закрыл. Ставим ручку. Ждем твою же проклятие. Понимаю. Так. Труба. Да, вот это вот именно надо как-то переключить этот Угу. Так. Сейчас, значит, уходим. Выходим. Так. Да боже, я нечаянно, ребят, на подсказку нажал. Ладно, не судите. Берем ключ, открываем. Хоп. Опа. Ножницы. Закрывай. Положить ключ-карту в сейф. Чуть в капкан не попался. Бывает. Стоп. Вот это нам надо. Вот это тоже нам надо. Нам еще ведро воды надо. Так. Нам нужен еще плюс поднять лифт. Так, 24. Переводить нам нужно. Не нужно. Нет питания. Вай. Опа. Раствор. Там раствор. Этот раствор нам нужен. Вот это и есть этот раствор МЛ-245. Так. Может, тут еще что-то есть. Открывайся уже. Так, он мусор не вынес. Брат, просто... Опа. Но вот эту штуку лучше не трогать. Будет не очень. Не советую. Фрэнк. Я хз, какой у него пароль. Так. Чёч. Нет питания, значит, нам нужно ведро. Нет, не переживайте. Я не про Мерседес. Так, вот так вот мы делаем. Так, нам очень сейчас важно ведро, но тут ведра нету. Вообще имба у нас спавн. Я так понимаю. Мне спавн делал, кажется, это сам бог игры. Просто имба. Этот спавн просто такая не имба. Я вам отвечу. Блин. Хорошо, тогда ведро проверим в этой кухне.
Опа, а нет, спавн все-таки имба. Ну тогда мы сейчас берем, выходим отсюда. Значит, вышли мы, берем это ведро, идем к раковине, берем раковину, включаем, пожалуй, воду, ведро с водой, закрываем, бежим, значит, бежим. Капканы, нафига ты ставишь, дед, капканы, а? Так, масленку. Ржавый вентиль. Ну, как обычно. Сейчас делаем хоп. Бежим. Присели, смазали, сделали. Бежим. Так. Вот рычаг. Но мне нужен пароль от... Тут был уже... тут мобильный сенсор. Вон. Так, ду. Это проблема. Не кажется. Так, не хватает предохранителя. Пассатижи, это проблема. А вот это уже большая проблема. Помогите! Ну, может, как-то это можно сделать? Нет, ну не будет же так, чтобы это просто, ну реально нельзя было ничего с этим сделать. Так. У нас, ну боже, ну почему у меня такой спавн? Просто как-то говно, а? Кто-то мне может рассказать об этом? Там, а за Адель сюда можно пролезть, я не понял. Ладно, хорошо. Такс. Ищем. Опа. Где это? Ну, что... В смысле нету питания? Ой, это какой-то полнейший бред, если у него нету питания. Хорошо, давайте включим. Так будет нормально, не могу. Так, нафига тут все двери пооткрывал? Я, конечно, тоже молодец. Так, нет питания. Почему у него? Твою же. Что за шум? Вроде не было. Ну то, что у нас здесь плоскогубцы, мы сейчас откроем. Шкафчик! Главное, чтобы дверь была. А у него тогда была открытая. Иначе он сейчас меня убьет. Так. Что, реально было открыто? А? Так, погоди-ка. Я шкафчик закрыл. Здесь кто-то был. Ну, вроде все на месте. Фух. А теперь, опа, спидран. Спидраним. Хопа. Предохранитель. Так, ставим.
Так, и есть 3 предохранителя. Так, теперь бежим вот сюда. Оп. Все включаем. Бежим к предохранителю. Допустим. Как-то... так. Труба. Надо вырубить трубу. Так. Присесть. Вырубить трубу. Так. Идем сюда. Получается 24 вольт. Нифига я, конечно, вот в этой штуке не понимаю. Типа вот это вот так. Да, эти два вот так. Че? Ну, типа, я все включил. Ой, как эта фигня работает? Я хз просто. Так. Нам потом надо будет лифт поднять. Ну как? Как нам надо будет поднять этот чертов лифт? Кто мне может объяснить? Так, я все-таки не могу понять. Поэтому, ребят, нам нужна небольшая подсказка. Открываем. Так. Да ты чё? Может, так. Сколько тут всего? Вот так типа, что ли? Да ты чё, угораешь? Так, и так. Так. Клетку. Так. И просто пока типа спим, вот. Типа спим, типа, пожалуйста. Потому что мне все это заново, вот реально просто... ну я туда не ходил. А? Я туда... Так, погоди-ка. Хорош. Здесь кто-то Здесь был? кто-то был? Нет. Ну, вроде все на месте. Согл, братан. Чел просто мега-пупер. Хорош. Теперь можем потихонечку, главное аккуратно поднять лифт. Раствор мыла. Угу. Где тут шкафчик? Только нам нужно, чтобы этот мужик вышел. 6-4. Ребят, запомните. 6-4-1-3. 6-4-1-3. 6-4-1-3. Нет. Ты что там шумишь? Так. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Заперу. Все правильно он думает. 6-4-1-3. Давай.
он не выбил дверь. Ключ-карта. Думай быстрее. Мы смогли сбежать от маньяка. Играйте. Мы проходим следующий.